То есть легкие у нас отвечают за взаимообмен. Но очень важный момент, это именно взаимообмен с миром, нашими идеями, нашими ценностями, нашими взглядами. То есть вот то, что для нас сокровенно, то, что для нас трепетно, то, что для нас очень важно. Когда мы, знаете, в какой-то мере идем, что-то улавливаем, мы что-то чувствуем, мы что-то испытываем. Это не материальное, это не физическое с точки зрения, как именно какого-то куска чего-то, поймите. Это как какой-то, например, ребенок, который прибегает к родителям и говорит: папа, мама, у меня что-то там такое, там я нарисовал, я такое придумал, у меня такая фантазия, у меня такой фэнтези, у меня такой мир, понимаете? То есть в этом отношении, когда мы приходим, например, элементарно на общение, то на уровне легких, вот заметьте, кожа, контакты, кожа, коммуникация, кожа — это необходимость приходить на, знаете, как условно грубо, но потереться. А если брать уже легкие, то это необходимость приходить и постоянно находиться в состоянии взаимообмена нашими взглядами. То есть вот сейчас, когда, например, мы с вами сидим, беседуем, беседую я больше, потому что диалога пока нет, вот, то по большому счету, когда я высказываю свою точку зрения, я это условно, можно сказать, назвать где-то как определенным выдохом. То есть, когда мне кто-то скажет свою точку зрения, я делаю вдох, я внимаю суть того, что человек сказал. И вот в этом плане как раз именно легкие — это постоянно необходимость находиться на взаимообмене идеями, ценностями. Когда мы на определенном этапе этот взаимообмен нарушаем, у нас начинаются проблемы с легкими. И вот здесь поймите тоже, что нет одного ответа, нет одного ключа, почему у человека происходит нарушение этого взаимообмена. Здесь картинки могут разбегаться. Иногда нужно смотреть по человеку, какая к нему модель больше подходит. Вот первая, самая распространенная, одна из самых распространенных. Это, знаете, как банально разряд людей, которые начинают считать, что мир несправедлив. Мир не идеален, мир его не слышит, мир его не понимает, он разочарован, он обижен там, и все остальное. То есть по большому счету, поймите, когда человек с такой моделью приходит на взаимообмен, дышать не с кем. Знаете, в какой-то мере дышать не нужно, потому что человек становится какой-то, вот знаете, как закрытый от того, чтобы принимать и делиться. То есть он не хочет с ними вступать в взаимообмен, знаете, как говорить о том, что это так. Вот то, что я описывал где-то как ребенок, который прибегает к родителям и говорит: родители, у меня такая-то идея. Они: отвали. У меня такая-то идея, отвали. У меня такая идея, отвали. На определенном этапе ребенок понимает, что, знаете, как в какой-то мере его с той стороны не слышат. А если его не слышат, тогда в какой-то мере и делиться с ним смысла большого нет. Он закрывается. Легкие прекращают запускать вот этот автоматический процесс взаимообмена. Поймите тоже очень важную мысль, и она связана опять же как с философией Хайдеггера, с философией Гераклита. То есть само понятие легких, легені на украинском языке, очень красивое слово, имеет в себе в основе корень легейн. Легейн на древнегреческом, если дословно переводить, это сбор, это собрание. То есть это когда, например, вы собираете урожай. Когда у вас, например, большое поле там пшеницы, нужно ее серпом пожать. И в этом плане как раз именно понятие сбора в основе лежит. Способность, знаете, как внимать суть того, что происходит, внимать суть того, ради чего это все происходит. То есть собрание в значении легких, поймите, это не из серии, как, знаете, чего-то материального сложить в одну кучку и законсервировать. Понятие собрания — это как, в легких эта система есть, сейчас увидите ее, это разверзающее вбирание. То есть когда я делаю вдох, то у меня происходит разверзание грудной клетки, в которую я в это время я вбираю суть того, что меня окружает. И вот в этом отношении как раз понять, вот это и есть понятие сбора, вот это и есть понятие внятия, вот это и есть понятие улавливания, вбирания сути того, что о себе говорит из себя самого. То есть у нас в легких заложен очень крутейший ключ, в нем заложена как раз программа логоса. И логос в данном случае никакого отношения не имеет у древних греков в той логике, которая сейчас преподается в университетах. То есть логос — это как раз и есть способность внимать суть того, что вокруг нас есть. И когда мы живем в мире,
который наполнен смыслами, который наполнен идеями, который наполнен чем-то сокровенным, который наполнен чем-то сокрытым. Вот именно легкие позволяют нам постоянно находиться вот в этом контакте и познавать. Когда мы этот процесс разрываем, у нас легкие останавливаются. И вот тут лежит тоже, смотрите, очень прикольный момент. То есть первый у нас тип легочника был, это человек, который, условно разочарован, потому что мир несправедлив, его не слышат. Что с ними дышать одним воздухом? Второй момент будет заключаться у людей, у которых очень высокий индекс гордыни. Гордыня в данном случае, это, знаете, как очень высокая ценность себя. То есть это очень высокая, знаете, как самооценка, когда человек начинает считать, что он единственный знает суть вещей. Он единственный знает в какой-то мере, как оно есть. Он во что-то одно верит, он считает, что это истина. Он выбрал какую-то определенную религию, точку зрения, взгляд, он считает, что все остальные тупые придурки дебилы, они ошибаются. И вот этих людей, кстати, тоже вы будете отлавливать, у них грудная клетка на определенном этапе, она будет, знаете, как разрастаться, она становится, будет такой монолитно растянутой, они на определенном этапе не будут слышать никого. Они как раз нисколько не делятся, сколько не впускают внутрь себя, скажем так, на уровне взаимообмена, чужую точку зрения, чужие взгляды. Они уже все знают. В моем понимании, кстати, вот сейчас, когда идет ковид, вот ковид как раз он же и бьет как вирусная система, как непосредственно по легочному фактору. И ковидная система сейчас зачищает разряд людей, которые считают, что в жизни они уже все поняли, все знают, они уже держат Бога за бороду, и, получается, и понимают суть вещей. И дальше уже общаться, узнавать, суетиться, вдыхать, выдыхать, взаимообмениваться, смысла большому счету и нет. И по большому, и вот в данном случае, заметьте, это вот, если так нормальным языком, это раньше были такие вот чиновничья системы, опять же. То, что я объяснял где-то на кровеносной системе. Бонзы, крутые, власть, держать, удерживать. А со второй стороны, это как определенная такая, знаете, как монументальность, когда сидит, так это часто и рисовали, такая грудная клетка, такая грудная жаба, сидит такой надутый сыч, который по большому счету ни с кем вступать в контакт не хочет. То есть, когда к нему заходят, он четко воспринимает через призму снобизма, кто ты такой, чтобы я с тобой вел диалог. То есть, давай как-то покажи свой уровень ранга там и всего остального. Поэтому это будет у нас второй тип человека. И заметьте, с ними абсолютно разные стили выхода из заболеваний. То есть, если первым нужно объяснять, что мир существует и мир нуждается в том, чтобы идти с ним общаться, что нужно искать тех людей, которые тебя услышат, если рядом с тобой нет такого человека, что понятие справедливости это глюк твоей системы, что понятие, то есть сам мир по себе справедлив, он создан по закону. То есть если вы живете в восприятии того, что с вами происходят какие-то жизненные проблемы, катаклизмы и в этом виноваты другие, дальше вы своего носа эту проблему не решите. Вы дальше будете жить в скулении о том, что кто-то другой, но только не я. Это что там, политика, это экология, это продукты не те, это муж у меня, абьюзер какой-нибудь там и все остальное. Но это ваш выбор, это ваша судьба и это ваше решение. То есть каждый раз, когда вы, вот как у вас, Светлана, когда к вам приехала мама и на определенном этапе у вас начинается проблема, пребывая с ней на одной территории, маме начхать на все, а вы не можете эту проблему решить, то по большому счету вы всей своей сутью сидите постоянно и пытаетесь эту проблему как-то всковырнуть, а она не решается. То есть, а для того, чтобы решить, вам нужно принять какое-то кардинальное решение. А это будет накладываться непосредственно на вашу двойственность восприятия на уровне глаз там, и всего остального. То есть я потом как-нибудь объясню. Поэтому, а со вторым вариантом легочников, с ним по-другому совсем. Вот как раз именно вторые легочники, это заметьте, те чиновники, бонзы и все остальное. Тараненко давал очень красивую зарисовку. Министерство энергетики Украины, чиновника настолько уже пошла раздутость грудной клетки, что у него уже проблемы с сердцем пошли, стенокардийные. И когда он пошел к врачу и показался, врач сказал, что тебе, родненький, нужно идти и косить луга заливные с помощью, ручным вариантом с помощью косы.
Говорит, тот на доктора посмотрел, говорит, ты что, говорит, больной, говорит, я же сдохну. Он говорит, нет, не сдохнешь, говорит, у тебя просто будет, говорит, обморок, говорит, через 5 минут кашения. Но именно обморок будет из-за того, что легочная система уже умирает, потому что она уже у тебя, скажем так, раздувается грудная система, легочная система, для того, чтобы компенсировать большое количество мертвых альвеол. И для того, чтобы вернуть вот этот процесс, тебе необходимо, как чиновнику, заниматься простой, обыденной, вот такой суетливой работой. И самая прикольная штука, что чиновник послушал, чиновник начал это делать. И в итоге говорит, да, обморок через 5 минут, потом через 20, потом через час. Вернул легкие в нормальную работу. Когда он вернулся на работу, он четко занизил уровень своих, скажем так, карьерной вот этой ячейки. То есть он взял себе должность на 2 ранга ниже. Для того, чтобы не сидеть с утра до вечера тупо в кабинете, а ездить, суетиться, встречаться, вести коммуникацию и взаимообмениваться. А важный элемент, он убрал из своего заднего места черную Волгу, которая возила его на работу, для того, чтобы ходить на работу 40 минут пешком. Для того, чтобы, опять же, включалась работа, снять с себя вот эту ценность «меня везут». Вот это, заметьте, насколько разные типы легочников, насколько они друг друга разнятся, но проблема лежит именно в нарушении вот этого взаимообмена. И еще очень важный момент, тоже смотрите, то есть у нас, опять же, организм сбалансирован. То есть если, например, там та самая система толстого кишечника будет отвечать за материальные ценности, за власть, за то, что вот конкретно можно как кусок чего-то взять и положить у себя где-нибудь в сейфе, то легочная система, она отвечает как раз именно за понятие и за идеи, то, что нематериальное, то, что нельзя взять в ручки и положить где-нибудь в сейфе. И в этом отношении, как раз поймите, должна быть идея, должно быть материальное. Должны быть определенные взгляды на вещи и должен быть материальный мир, в котором мы должны непосредственно взаимодействовать и что-то уметь зарабатывать, в чем-то хотя бы жить в какой-то коробке, которая закроет нас от солнца. Понимаете? И вот как раз когда у человека нарушается вот этот вот баланс, его начинает клинить в одну из сторон. Когда у человека начинаются проблемы с легкими, тоже рассматривайте третий сценарий. Это человек, который уходит в гипертрофированная значимость идеи в ущерб материальности. Это какая-то духовность, это какая-то религия, это какой-то определенный фанатизм. Это когда человек начинает жить, знаете, как из серии понятием справедливости. Сейчас дам образ очень красивый. Это так называемый чахоточно-туберкулезный тип революционеров, там, декабристов 1905 года. Царь несправедлив, система несправедливая, нужно тут все взрывать, нужно менять, нужно как-то проявлять свой бунт, протест, то есть нужно идти поперек и менять систему на другую. На какую еще не знаем, но менять нужно. То есть по большому счету, если вы возьмете, вот образ очень красивый передала в этом фильме про Д'Артаньяна, «Три мушкетера». Когда Миледи нужно было убрать герцога Букингемского, она четко выбрала впалощекого чахоточного человека себе. То есть подкинув ему идеи попранной чести, то есть тому жить оставалось недолго, то есть хоть есть во имя чего пойти себя грохнуть. И вот в этом плане как раз поймите, то есть легочная система, она очень опасна. И опасна именно тем, что когда человеком начинает, знаете, как управлять, скажем так, он становится одержимым идеей, это очень опасный человек, потому что он превращается в фанатика. Он резко увеличивает, знаете, как риск, увеличивается риск того, что он может, например, то есть, грохнуть себя, что он может во имя идеи пойти, например, там какие-нибудь выступить в качестве террориста, шахида. Я не шучу, кстати. То есть в первую очередь на мушку берут впалощеких, когда как захват самолета и все остальное, потому что им терять вполне возможно нечего. Откуда вы знаете, может у них там рак какой-нибудь там 5-4 степени легких, то есть и по сути жить осталось недолго. Поймите, когда вы общаетесь с человеком, это, кстати, психодиагностический фактор, и когда вы ему что-то пытаетесь объяснить, когда вы пытаетесь с ним чем-то поделиться, и он на эту информацию начинает, да, я тебя услышал, то по большому счету вас послали нахрен. По большому счету вас четко сбросили всю ту идею, которую вы пытались туда вложить. И в основе лежит упрямство, в основе лежит гордыня, в основе лежит несогласие. То есть человек вашу точку зрения даже не рассмотрел, считая, что он умнее, что вы глупее, считая, что он все знает, считая, что, получается, ваша идея не ценная для него и все остальное. То есть взаимообмена не произошло. И есть большое количество людей, которые так и ходят по жизни.
кхы. Они весь день, получается, с утра до вечера кашляют. И это и есть в какой-то мере, как вот такие старые упрямцы, гордецы, которые считают, что их окружают люди, с которыми поговорить, не о чем поделиться, не о чем, их не поймут, их не услышат. То есть на определенном этапе заканчивается каким-нибудь там раком легких. Вот это система легких. Там еще есть ключи, я все детали раскладывать не буду, это я даю на обучение. Тут уже как бы приходите, я еще раз повторюсь, вот поймите важнейший момент, я вот пост недавно на эту тему и выставил. То есть я не являюсь блогером, я не являюсь тем человеком, который развлекает людей, потому что им скучно и нехрен делать. Я являюсь человеком, который непосредственно привносит ту информацию вместе с Ирой, с моей женой, которая является уникальной и которая людям может давать именно трансформацию. Такое понятие, как мне выходить из болезни, в первую очередь нужно понять о том, что произошло, где произошло и на что нужно менять. А такое понятие, как я все понимаю, но я не хочу ничего делать и как-то хочу выздороветь, это не к нам. Поэтому мы показываем ключи, мы показываем то, где сломано. А вот уже вопрос принятия и восприятия, это уже непосредственно будет касаться лично вас. Поэтому в данном случае как раз информацию я делюсь, я даю ее. Но я ее даю не всю, потому что, еще раз повторюсь, моя задача обучать, а не сливать бесконечно информацию на YouTube или этот. Это маленькие окропления, это маленькая часть информации. Психосоматика занимает там чуть ли не до 100 часов, уже раскачанная по объему информации.